Я бы не сказала, что это ветеранский баскетбол, потому что 35 плюс это еще не возраст, где ветераны. То есть там играют еще э, действующие спортсменки, которые играют в своих клубах, в чемпионатах в национальных сборных. Поэтому я бы, э, вы знаете, не именно 35, плюс, потому что у нас в категории еще были 30 плюс, вот Бразилия. Э, играть так же тяжело, как и когда я была, допустим, да, в молодые годы. Мне кажется, даже ветеранский баскетбол, мне кажется, даже жестче, потому что, вы понимаете, уже вроде бы не успеваешь где-то ногами, да, начинают захватывать руками, бьют. Вот, поэтому было очень тяжело с каждой командой. У нас э, поначалу особенно были очень тяжелые как бы, моменты. В частности, вот э, с Загребом, когда мы играли, 12 номер, я ее держала, она еще 10 спортсменка вот поэтому тяжело было было приятно что нас встретили что нас не забывает что как бы ну не отводят нас задний план что это ветераны это что все-таки нас чтят и помнят даже ветеранами и хотелось бы чтобы в дальнейшем э, нас также само приглашали э, как говорится, даже молодым э, девчонкам как бы в чем-то даже пример, что э, люди уже в таком возрасте, да, ну, допустим, старше нас, они занимаются, они любят этот вид спорта и они играют.